Апдейт по укропу. Выросла вот так. Мы уже тут чуть-чуть обрывали. Я хочу сейчас все собрать. Посмотрела видос на ютубе, что если оставить вот так вот, типа будет дальше расти, но мне кажется нет. Ну и дальше его тут как-то тоже держать странно уже. Там уже даже есть уже ссыхающиеся веточки. Так что, наверное, тут закончим. Сегодня 9 ноября, суббота. Я поняла, что нет ни одного видео с ноября еще, поэтому мы идем на холм гулять. Ну, не в смысле поэтому, а в смысле, что с камеру беру. О, Господи. Ну, спасибо, что хоть недалеко ушли. Собачка какая-то. А мы пришли на тот же холм возле нашего дома, на который мы обычно ходим. Но попытаемся найти какую-нибудь другую дорожку, потому что мы ходим по одной и той же всегда, а тут их на самом деле много. Но вопрос в том, как не потеряться. Поэтому мы это решили сделать на выходных, чтобы у нас было неограниченное время на случай, если мы заблудимся, и при свете дня. На мне жилетка, которую я связала в прошлом году крючком. Я ее сейчас откопала и надела. Непонятно зачем, потому что на улице жарко. Так что, на самом деле, надо было идти в футболке. Ну, что уж поделать. Идея с жилеткой была полностью провальная. Я ее сняла, но лучше не стало. Надо было футболку надеть. Здесь у нас собачка. Вова. И пейзажи все те же. Собачка гулять, я еще и в штанах, поэтому совсем ужас. Они даже в этом сомнительном месте натыкали табличек с названием растений. Как на трупах. Да, а какую-нибудь там мусорку поставить. Очень интересные растения. Такие гигантские вообще. Красиво. Вот такой вид. Это шародипу, да, ведь? Ну, уже да, но как бы... Смотри, получается, вот там, где машины едут, это объездная в сторону аэропорта. Если вот как туда аэропорт, Ага. то там наш дом. Ладно. Короче, вот мы где-то на отшибе живем, вот таком. Дошли до вот такой церкви. Сейчас, как мы видим, на реставрации. Ну, красивенькая. Вот это тоже очень красивый человек. Спасибо. А тут очень много мусора. Да как всегда, блин. Бельбась. Не отдыхает. А ты чё, ты уже устал? Пойдем? Пойдем с тобой. Давай. Давай, иди. Море видно. Сходим. А? Идем туда, сходим. Ага. Еще нашу часовенку. Ой-ой. Ну, в общем-то, как обычно. Внимание, собака в часовне. Я нашла какую-то жуть. Это куклы-свечки. Мне сказали, что люди приносят в часовни такие восковые подношения в виде того, что они желают. То есть, ну, в данном случае восковые дети, пупсики означают, что человек молился о детях, видимо. Пока растения на Кипре представлены в большинстве своем какими-то колючками неприятными. Вот это что такое? Вот это вот колючка. Ходить рядом с ними противно. Или вот такой сухой травой.
Скоро будет зима, и будет все зелененькое и красивенькое. Новый выпуск огородников. У нас появились хризантемы в горшочке. Его подарил. И нужно их пересадить. Вот Мы разбили немножко ботанической, что там? лавы. Мало, да. Ну, это кусочки надо поменьше Я брать. купила очень красивый горшок, который плохой, да. В нем нет дырочки. Зато красивый. Хризантемам будет весело, красиво умирать. Ну блин. А вот там вот Бибик в поисковую игрушку играет. Свою новую. Вот такая хризантемочка у нас. Некоторые бутончики были закрыты, открываются. Да, надеюсь, она не помрет быстренько. Некоторые, конечно, грустно открываются, но открываются. Да ну еще будет, еще будет. Ну, с горем пополам. Поди, все неправильно. Ну и ладно. Ну и ладно. Ты веришь в то, что они вызовут? Какое-то время. Явно дольше. Они уже дольше, чем срезанные, поэтому радуют нас сколько-то. Потом купим новые, а они недорогие. А не жалко тебя будет? Умрет. Да не особо. Умрет хризантемка. Ну слушай, я все равно думаю, что не сезонно, типа, и мне кажется, они не будут круглый год, типа, цвести. Ну, наверное. Не знаю, ничего не знаю про А хризантемы. типа просто зеленые листья, ну что прикол. У нас блинная пати. Вот так. Для тех, кто там за 30 и чуть до 30. Да. Вова делает блины. Не смотри на этот, он не очень получился. Там хорошие были. Были. А вот, Ну все съели, значит вкусно. а вот тот очень коричневый. А это ты накосячила с тестом. Это мы вырежем. Несменяемые гости этого дома. Олег и Екатерина. Все никак не уеду с последней вечеринки. Нет, потому... Все подъедаем. Да, нормально. Это Винни-Пух пятачков. И бельбасик. Метка. Слизерин. Гарри Поттер. Блин. О, это, конечно, борьба. не выкал. Ну, это как бы все очевидно. 3, 4, Будешь 5, математику? 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Блин, Вова больше. Обалдеть. Баскервиль 2. Так, ну Баскервиль это была какая-то семья из Шерлока Холмса, у них была собака, там были болота. Так, у собаки было сердце. В принципе, из собаки можно сделать шубу. Собака была большой, противоположно большому, Не, ну, маленький, очевидно, маленький там это именно карлик. собака. А сейчас собаки? Да, говорю. Сегодня у Бельбасика день рождения. Ему исполняется 2 годика. Мы подготовили ему подарок. Это игрушка. Вот еще такой этот паштет, который он очень любит. Сейчас будем поздравлять. Иди сюда. Вот, у тебя паштетик. Давай. Сначала ты заспала. Сиди. Молодец. Нет, это нужно носить. Это у тебя же день рождения. Ой, Бельбасик, с днем рождения тебя! С днем рождения тебя! С днем рождения, днем рождения, днем рождения тебя! Уху! Мы знаем, что он загадал. И вот желание буквально в прямом эфире исполняется. Можно не над моими ногами, пожалуйста. О, Господи Иисусе! Может, тебе хоть хлеба принести, я не знаю. Ну, пахнет, кстати, нормально.
качестве подарка у Бельвасика вот такая игрушка. Ну, дай показать. Вот такая игрушечка. В ней есть пищалка и шуршалка. Так, Бельвасик. Вот такая игрушка. О. Сегодня четверг, 14 число, 7 утра. Мы приехали на Маккензи для прогулки. Бельбасик ждет, пока Вова купит себе кофеек. Очень мало этих туристов уже. Ну, есть еще, но мало. Переходят на зимний режим кафешки. То есть вот те, которые снаружи, ставят себе всякие экраны, чтобы не дул ветер. Привет, Бельбасик. И еще потихоньку убирают лежаки, но конкретно здесь кажется, что не особо. Вот такая обстановочка. Вася. Вася. Погода, ну, утром, конечно, прохладнее, днем где-то плюс 25. Вот о чем я говорила, что убирают лежаки вот в такие, я не знаю, что это, контейнеры, да, какие-то. И потом увозят. Где хранят, хз. Люди еще в небольшом количестве накупаются, что для меня невероятно, я бы не полезла. Решил, что цель его прогулки — это найти что-то съестное, потому что... Смотри, как можно больше людей. Да, потому что мы его еще не кормили. Бельбасик, господи. Пойдем. Ага. Мы уже где-то, наверное, недели 3 с переменным успехом гуляем по утрам. Встаем в 6:30, идем гулять в одну из трех локаций, потому что здесь больше нету. Ложимся спать при этом в 10. Многие нам говорят, что это какой-то бред. В целом я был бы с ними согласен еще недавно. Но гулять совсем вечером очень грустно, потому что, не знаю, меня это вгоняет в депрессию. А по утрам хорошо, потому что вот солнышко, приятно. Вечером еще время остается на свою жизнь, даже до 10. Поэтому вот, как ни странно, даже Юля не сильно против. Кто точно не жаворонок, это она. Пришли на площадочку. Даже есть несколько собачков. Бильбо уже всех задолбал своим ором. Да, это правда. Две собачка бежит. Ой, какая. Ну давай, поиграй с ней. Ой, здравствуй. Да ты иди отсюда. Да иди отсюда, ты не заслужил. Это тоже что ли? О, Господи. Но он с этой хотя бы Бельбасик может справиться. О, боже мой. Бельбик, какие-то комментарии? Какие могут быть комментарии? Разбудили в 6:30, четверг. Есть не дали. На площадке изнасиловали.
Вот такое утро. Сейчас позвонили из мастерской, сказали, что стекло для камина готово. У них осталось полчаса рабочего времени до понедельника, поэтому я планирую съездить, успеть забрать его, чтобы на выходных можно уже было заняться его установкой. Вот, в общем-то, я уже почти доехал. Эта стекольная мастерская находится в промзоне. Промзона, в общем-то, находится в том же пригороде, где мы живем, в Родипу. Вот если вам вдруг было интересно посмотреть, как эта промзона выглядит, то тут куча таких ангаров. Юля тут, кстати, где-то ездить училась. Вот, да, это мастерская. Некрасиво поворачиваем через сплошную, потому что как иначе. Да, вот так вот эта стекольная мастерская выглядит. Я так понял, что вот это их полностью 2 ангара. Вон у них даже машина какая-то стекловозная ездит. Там вообще какие-то хранилища для зерна или хрен знает чего. Вот, сейчас пойду забирать. Вот у них такой склад. Мне дали накладную. Сказали с ней забирать, но тут пока никого нет. Поэтому пытаюсь понять. Вышел мужик, вручил мне вот такое стекло. Оно прозрачное. Даже не знаю почему, но я ожидал, что оно будет каким-то таким типа затонированным. Не знаю почему. Нет, оно абсолютно прозрачное. Нужного размера, в принципе. Сейчас, наверное, поеду в Суперхом покупать герметик и еще пару штук, которые нужны для его установки. Так, в итоге вот стекло. Вот я купил еще наждачку, чтобы чистить, ну, место скрепления. И вот такой вот герметик термостойкий, специально для каминов. Типа 1200 градусов держит, 1250. Вот так у нас выглядит старое стекло. Во-первых, оно очень грязное. Видно, он весь в нагаре и так далее. И даже если бы его можно было почистить, проблема на самом деле еще в том, что оно треснутое. Вот. Причем треснуло, судя по всему, не из-за температуры, а вот здесь вот есть скол. Видимо, кто-то ударил. Вот, его мы меняем. Да, я вот в темноте при свете лампочек наших во дворе намываю дверь, чтобы хорошо села. Рядом писает собака. Да. Чтобы хорошо сел герметик, соответственно, потому что на немного нагара, я его почистил уже просто губочкой такой металлической. Сейчас вот наждачкой похожу водой, как бы, чтобы зашкурить все хорошо. Потом еще white спиритом пройдусь. Так, значит, что мы имеем? Вот я уже помыл дверь. Ну, не всю, конечно, а вот в основных местах, где будет соединение, отнаждачил. Прошелся white спиритом. Вот тут раньше стекло держалось вот на таких болтиках. Они тут приварены. Поэтому переделать не вариант, но они очень тонкие. И у меня, короче, 2 отломались вот здесь и вот здесь. Поэтому я боюсь, что они сейчас уже не так хорошо будут держать стекло. Поэтому, в общем-то, появилась необходимость в герметике. Подготовил мыльную водичку, бумажки, тут скребочек, стекло вот обклеил бумажным скотчем, чтобы не намазать. У каждого уважающего себя мужчины должен быть пистолет для герметика. Между прочим, еще ванну в прошлой квартире чинили. Ну, короче, если присмотреться, я проложил тут эту прокладку. Из-за этого стекло не полностью прилегает к металлу. Оно и в прошлой не полностью прилегало. Соответственно, из-за этого что-то еще сифонить может. Сейчас мы это проделаем все. Ну, он, по идее, должен быть достаточно твердым и, типа, держать. То есть, как бы, конструктивно держать какую-то нагрузку. Но нам это не надо, потому что стекло будет вот здесь, с одной стороны, лежать на этих штуках. Такие порожки. А с другой стороны будет прижиматься такой планкой. Поэтому это так просто для, как бы, дополнительной герметизации. Вот, поэтому я не буду делать его прям по всему периметру, потому что здесь все равно везде не сделаешь герметично, потому что здесь торчат какие-то болты, такие порожки торчат. Поэтому просто как бы так. В общем.
Это мой не первый опыт в герметизации. Я страдал с отцом, несколько раз мы ванну делали. Там, блин, такая щель между ванной и стеной, что нормально не сделаешь. В той квартире мы делали. Я делал отдельно ванну по периметру, потом с отцом мы делали эту перегородку. В общем, я еще делал раковину на кухне в прошлой квартире. Так что я с герметиком тоже на ты. Сейчас, правда, на косячу, как всегда. Всегда такое страдание. Вот, спонтанно в Юлином блоге появился DIY. Да, DIY мастер-класс по герметизации швов. Хотя, опять же, мастером меня, конечно, тут хрен назовешь. У меня грамотно обрезанный скребочек, он специальный скребочек герметики, вот так обрезаешь, чтобы уголочки делать. Поэтому, типа, когда проводишь, получается вот такой вот почти что ровный шов. Ну, он вот здесь не ровный, потому что здесь этот болт торчит обломанный. Кстати, болты надо будет почистить, а то потом гайки не сядут. Вот, что-то получается пока вот так вот. Да, передаю привет папе. Так мы с ним нормально не научились герметизировать. Вова, 2 минуты назад. Я уже эксперт. Да. Я на ты с Не, герметиком. ну с ванной это было страдание полнейшее. Ты принимаешь очень странные позы, пока это делаешь. У меня спина болит, я делаю как могу, чтобы она не болела. Вообще, я уже несколько лет не могу сидеть типа на полу, например, просто на жопе на полу, играть на столке, потому что типа через полчаса с такого сидения я потом стоять не могу прямо. Апдейт по укропу. Это уже после того, как обрезался. То есть я его весь обрезала. И вот он новый вырос. Сейчас я его буду собирать. В итоге я решила, что я вот столько срежу. И оставлю то, что маленькое еще растет. Пусть растет в высоту, как бы. Вот это набрали. Короче, прошли сутки, в инструкции написано к герметику, что через сутки надо его потихонечку прогревать. Я прогрел его с помощью... У нас есть такой обогреватель небольшой. Мы его для ванны использовали. В общем, вот такой. Вот. И сейчас я решил разжечь небольшое полежко, чтобы оно тоже прогрело. Уже что-то горит по-красивому. Теперь у нас чистое стекло, через которое все хорошо видно. Оно, конечно, уже тоже начало покрываться копотью, но я думаю, что если его регулярно мыть, то будет нормально. Вот. Такой у нас камин теперь. И мы с Вовой поедем на мастер-класс вот, в гончарную мастерскую, в которой я занимаюсь. Новогодние кружки будем делать. И заберу все свои изделия, которые у меня были сделаны еще в сентябре, получается. Как впечатление? Когда говорят, что это все медитативно, нет, очень напряженно. Нет. Ни в коем случае нельзя ошибиться. Да нет, ну дофига можно ошибиться. Такая кружечка. Этого же цвета глина. У меня получается вот такая хрень. Вырезается пареничный человечек. Да, у нас была форма для вырезания побольше, которая не влезет на кружку. Поэтому просто по периметру теперь его уменьшаю. А моя кружка выглядит так. Уже сделана надпись Merry Christmas. А здесь будет, я надеюсь, нарисован Гринч. Типа так? Ну да. Ну, ладно. Получилось вот так. Палочка. И вот.
Это Юрик. Он наконец-то добрался для глазировки моего дрипера, который тут уже целую вечность живет. Так прописался. Целую вечность в сентябре. В сентябре? Сейчас ноябрь. Ну, почти вовремя. А что, вот этот лайт? Да нет. Сегодня 30 ноября, и мы будем ставить елку и украшать из того, что есть. Мы сделали очень по-умному, и каждую ниточку, почти каждую заделали в пакетик. Теперь надо просто раскрыть пакетик и ее выдвинуть. Так, чтобы не сочла. Мы не сделали пакетик, который мы изначально не оставили. Сделали первую гирлянду. Выглядит пока это вот так не включенное. Но я хотела показать кое-что другое. Собачка. Давай. Алиса, выключи свет в коридоре. И вот так в темноте. У нас там еще зеленая включена лампа, но неплохо. Красотища. У меня ассоциация с Новым годом — это всегда то, что папа, ну, может быть, вместе с Кирей, когда уж Кири подрос, паяли гирлянду, потому что типа гирлянды были такие старенькие и могли за там вот это залежавшееся за год время что-то там, ну, перегнуться и не включаться. Поэтому нужно было размотать гирлянду, все поискать, где там что случилось, и починить. Вот. В этом году Вова занимается примерно похожей историей. Я удлинитель делаю для гирлянды. Да. У нас, правда, огроменный 5-метровый, слишком тяжелый провод, и придется его как-то укладывать штабелями на кондиционер. Потому что вот эту гирлянду мы вторую приделали, но провод от нее вот такой. И все. Быстренький обзор на наши игрушки. Они не затейливые. Нужно было как бы купить в один год такое, что можно елку обвесить, хватит, и при этом недорогое. Вот, поэтому показываю, что у нас здесь есть. Это новое приобретение. Вот такие два свитерочка с шапочками. Купила буквально в четверг. Здесь, ну, понятно, и голубь. Мяч, такой шарик с собачками. И коржик. Тоже новенькие вот такие, мне кажется, симпатичные. Это я забрала в гончарной мастерской. Скорее всего, какой-то ребенок сделал и не забрал. И там отдают бесплатно то, что давно не забирают. Вот такие чубрики. Вот здесь собачья лапка. Здесь вот коржик на месяце. Вот. Это было звездой, должно было пойти на елку, но она не подходит. Поэтому я ее отломила и сделала в виде как бы просто игрушки. Это из Икеи. Вот такие шишки.
Это просто деревянные разные игрушки. Это вообще не елочные игрушки, а ярлычки для подарков. Вот такие шарики. Вот это прикольные, мне понравились. Грибочки и желуди. Стандартные. Всякие снежинки. Вот такая. И вот эти игрушки. Это тоже ярлычки для подарков, на которых можно было мелом написать. И вот здесь Вовина семья. Родители Вовы. Сестра Марина. Это мы с Вовой. Это мои родители. Мама, папа. Мой брат Киря. Бабушка моя. Кстати, бабушка, привет. У тебя еще сегодня день рождения, поэтому успеваю еще раз поздравить. И вот эти 3 игрушки — это Бильбасик, Тиша и Оливер и Тео. Это наши крысочки, которые уже умерли. Вот и все, что у нас есть.